Мы проплыли 33 километра. Сегодняшний сплав, помимо того, что это большой длительный сплав, он нам добавил жару. Мы большую часть дороги, 80%, плыли против течения, ну, против ветра. Ветер прям лобовой в нашу сторону. Для понимания, плывем по течению, ветер в нас сразу просто на месте начинает разворачивать. Можете обратить внимание, какой ветер. И вот сейчас будет награда участникам, те, кто прошел это расстояние. Пойдемте. Поздравляю! Спасибо. Красавчики, чё, как? Претензия? Нормально. Спасибо, ребята, за прогулку хорошую. Хоть и тяжелая, но... Мощно. Зато... Ну, блин, да, это нелегко. Поздравляю. Чё, как оно? Поздравляю. Спасибо.